Ты знаешь, мама, как везде здесь можно жить. Сначала страшно, но привыкли все живые. Здесь лают пушки, словно псы сторожевые. И самолеты кружат в небе, как стрижи. Ты помнишь, мама, я любил играть в войну. Теперь не так, не до игры, и все взаправду. Вдыхаем пороха тяжелую отраву и ходим в смерть, чтобы послушать тишину. Мне часто снится, будто я опять с тобой, зато потом, когда проснусь, бывает больно. Сегодня, мама, мы не пали в этой бойне. Я снова жив, не стал последним этот бой. Ты отмоли меня от вражьего огня, пусть я ужасно далеко. Ты рядом, мама, держусь за нить твоей любви, держусь упрямо. Ты, мама, жди домой живым меня. Дорогая мама, я тебя очень сильно люблю. Привет тебе из города Донецка, от твоего любимого сына. Жди меня, я скоро вернусь. Детвора, сынка, дочка. У меня все отлично. Я пока живой, здоровый, еще воюю. Друзья, Свят, Док, разведка, шахтер. Все нормально, мы еще будем жить, мы их добьем. Хочу передать привет всем, тех, кто меня знает, Саша НКВД. Я с вами и буду с вами. И мы все равно их победим. Они у нас не пройдут. Так что, ребята, давайте держитесь, скоро будем вместе.